на открытый финал самого большого шоу страны «Два женита счастливее». Прямо сейчас мы узнаем, кто похудел больше всех и кто станет победителем первого сезона проекта. Я приглашаю на сцену финалистов первого сезона шоу Зважени та счастливи. Встречайте. Ну что, ребят, волнуетесь, да? Есть немного. Жень, ты, кстати, здесь все первый. Проходи. Жень, я знаю, ты сильная, но все равно сегодня ты одна девушка среди двух таких серьезных конкурентов. Твой вес в начале проекта составлял 124 килограмма. Сегодня ты весишь. Результат. <свист> Сердце на месте? Нет. <свист> ты довольна, Жень? Очень, я очень довольна. А <свист> вы удивлены такими результатами? <свист> Женя, ты красотка, и ты заслужила эти аплодисменты сегодня <свист> своим Спасибо. упорством Спасибо. и тем тяжелым трудом, который ты приложила для того, чтобы так выглядеть сейчас. Молодчина. Возвращайся. Жень, давай узнаем, сколько ты потеряла в процентах. Сорок четыре целых и тридцать пять сотых. Саша. Проходи. Сейчас ты в последний раз станешь на весы нашего проекта. Скажи, вот все те разы, когда ты в лагере нашего шоу поднимался каждый раз на эти весы, какие были ощущения и какие они сейчас? В лагере дуже хвилювался. Потому что, понимаю, если покажу плохой результат, Поїду додому. А тут я розумію, що який би результат не був, все одно поїду додому. Але я впевнений, що результат буде гарний. Саша. Ти прийшов на наше шоу з весом 134 кілограма. Сегодня ты весишь. 77! Ты потерял 57 килограмм, Саша! Это круто! Это очень круто. Доволен? Я просто не пам'ятаю таких цифр до проєкту. Благодаря чому ти так похудів? Як думаєш? І кому? Просто правду сказали завдяки кому. На проєкті були, були люди, завдяки яким я схуд добився таких результатів. Перше, це, це наші тренера. Тобто я безмежно, безмежно вдячний. Я до останнього, до прямого ефіру, займався з Ігорем. Я сказав, такий класний чувак. <плес> він мені став, він мені став другом. Дійсно. Але, але був ще тренер Аніта, завдяки, як, як, завдяки їй я почав добиватися. Результату я бачив свои первые первые кроки на, на проекте до до идеальной своей ваги и я ей безмежно благодарен. Скейн Юклин, Дякую. Возвращайся на место. Сейчас мы узнаем, сколько ты потерял в процентах. Итак, это. 42,54. две целых и пятьдесят четыре сотых. Ты на втором месте. Жень, а ты на первом. Что, Коль? Уже хочу. Ну давай. давай так уж и быть. На самом деле, вот сейчас еще несколько минут, и мы узнаем, кто станет победителем первого сезона. Женя или Коля. Вот этого момента вся страна ждала несколько месяцев. И вот он настал. Вот в эти секунды сейчас, о чем ты думаешь? В эти секунды я... Абсолютно горд за то, что я нахожусь здесь, на этой сцене, именно в этот момент, именно с этими людьми, и за то, что сейчас в зале за меня переживают мои родственники, Анита. Спасибо тебе. Как мы любим выражаться, от тебя мы получили в жизни такой волшебный пендель, который помог нам изменить наши жизни. Спасибо. Ну что ж, не будем тянуть. Коля, ты пришел на шоу «Заважение сейчас с весом 175 килограмм. Сегодня ты весишь Пять килограмм того не может быть, ты доволен собой? Вот они наши финалисты. Коль, возвращайся на место. Сейчас мы узнаем самое главное. Ты или Женя? Кто станет победителем первого сезона? Внимание! В процентах ты потерял сорок восемь победитель первого сезона шоу «Два жени И ты получаешь четверть миллиона гривен. Четверть миллиона гривен твои, Коля. Мы И новые чудеса до осени наступающего 2012 года.